Ребят, я, оказывается, не той стороной лезвие отдирала. То есть оно изначально было вставлено наоборот, не острой стороной, чтобы, видимо, не обрезаться. И чисто случайно оно сейчас у меня выпало. Я такая смотрю, а я другой, оказывается, нужно было перевернуть, чтобы острая была. Пипец. Ну, в общем, вот, смотрите, сразу легче пошло дело. В общем, если покупаете вот такой скребок, то имейте в виду, что лезвие изначально перевернутое, нужно вытащить и перевернуть острой стороной.